Борис! Да, мама. Сначала взрослые моются. Борис! Чего? Веники дай. На. Угу. Компотик будет? Боренька. Спасибо. Банька просто супер. Боренька, дай я сейчас полоснусь. 5 минут. Прошло 2 часа. Ой, хорошо намылся. Ну теперь я. Сейчас подруга моя сходит в полноты. Галоши, что ли, скрипят? Ой. Че сидишь, сиди? Наконец-то мой черед. Бля, въебался. Кто-то оставил пододеяльники? Где мой веник? Да помоюсь. Ой, Банька! Ай, шесть копца. Говори.